Здравствуйте, ребята! Нет на свете, наверное, детей, которые не любили бы каникулы. А вот у наших старых знакомых, Каучат, Волчка и Юлы, каникул никогда не было. И вот как-то раз они подумали, а не устроить ли себе каникулы? Ведь они об этом всю жизнь мечтали. Но, как это обычно бывает у Волчка с Юлой, их каникулы закончились невероятными приключениями. Гинтерас Вереснявичус. Каучата на каникулах. В один прекрасный день каучата валялись под своим дубом и мечтали, глядя на ползущие по небу облака. Приятно иногда помечтать, ведь мечты часто сбываются или не сбываются. Ну что, намечтаешь, то и твое. А сколько всего можно намечтать? Размечтавшись, дети захотели еще и того, что у них никогда не было. Вот хотя бы каникулы, которые, как они слышали, обычно бывают летом. Сейчас как раз лето, а они вместо каникул лежат здесь, маются и даже спины разболелись. Дети отправились на кухню к маме. Как же они обрадовались, увидев, что она вынимает из духовки громадный медовый пирог, а другой, вкусно пахнущий малиной, уже остывал на столе. «Это гостиниц для деда Пушкайтиса», — сказала мама. «Сегодня у него день рождения». «Но тут 2 пирога», — облизнулся Волчок. «Верно, но я ведь вас знаю. Если дать вам только 1 пирог, вы его понесете дедушке в подарок, а по дороге сами весь и слопаете. А если их будет 2, второй, надеюсь, успеете донести в целости. Если быстро доберетесь, вот и будут у вас каникулы». Каучата получили по корзинке и по рюкзачку и, весело помахав родителям, ступили на широкую лесную тропу. Вскоре дети присели на травку, чтобы немножко закусить. Медовый пирог оказался такой вкусный, язык проглотишь. Теперь каучатам захотелось попробовать и малиновый. Разве можно нести его дедушке, не проверив, вкусный он или нет? Кусочек за кусочком, и половина малинового пирога как и не бывало. Дети шли лесной тропинкой, и вдруг у них прямо перед носом оказалась неизвестно откуда выскочившая красная шапочка с корзинкой гостинца в руке. Каучата вытаращили глаза, но девочка только вежливо поздоровалась и, перейдя тропинку, снова исчезла в чаще. «Вот это да!» — сказал Волчок. «Кого только в лесу не встретишь. А может, ничего тут страшного и нет?» — притворяясь спокойно, прошептала Юла. «Может, она просто идет навестить свою бабушку?» Дети двинулись медленно дальше. Ветки с обеих сторон хватали их за ушки и лапки, за шерстку цепляя чертополох, а в корзины сыпались иглы и листья. Внезапно тропинка вывела их на небольшую полянку, и прямо перед ними оказался огромный волк. «Добрый день!» – вежливо поздоровался волк, глядя на них умными желтыми глазами. «Не встречали ли вы маленькой, хорошенькой и вкусной девочки с гостинцами?» «Нет», – с трудом выговорили перепуганные дети, и волк, вежливо попрощавшись следом за красной шапочкой, скрылся в лесу. Остолбеневшие каучата молча смотрели, как сомкнулась листва за спиной у исполинского волка. Дети побрели дальше. Вдруг послышался шум. Кто-то между деревьями ревел, орал, лаяли собаки. Тут же из чащи показались охотники. «Не видали красную шапочку или хотя бы серого волка?» – спросили охотники и, не дожидаясь ответа, заспешили дальше. Совсем перестав что-либо понимать, дети неожиданно вышли на небольшую просеку. Там стояла высокая кровать с пуховыми перинами, среди которых лежала махонькая старушонка. «Не обращайте на меня внимания», – сказала она каучатам. «Так надо». «Может, вам, бабушка, помочь чем-нибудь? Может, вы болеете?» «Конечно, болею.
ответила бабушка. Но сейчас придет красная шапочка, принесет мне булочек и красно-смородиного сока, я сразу выздоровею и поднимусь с постели. Вы, дети, наверное, устали, долго шли, а примерно в миле отсюда стоит уютная избушка. Вы могли бы там отдохнуть. Волчок и Юла зашагали дальше и вскоре дошли к избушке. Домик был весь выложен конфетами, плитками белого и черного и даже зеленого шоколада и всевозможными печеньями, обсыпанными сахарной пудрой или украшенными марципанами. Но приглядевшись получше, каучата оцепенели от ужаса. Среди марципанов и райских яблочек виднелись черепа и кости, а в одном месте стоял целый засахаренный скелет. Дверь со скрипом отворилась, и на крыльцо, растопырив руки и оскалившись до ушей, выскочила ведьма. «Здорово, ребятки, каучатки! Знали бы вы только, как я вас ждала!» – затараторила она. «Да чего ж приятно, что вы ко мне завернули, ведь детишки самые для меня лакомые. То есть, что это я, в смысле, самые любимые, самые долгожданные». «Это что?» – волчок дрожащей лапой показал на кости, которыми была украшена избушка. «А, вас кости смутили? Ну, не так все просто в этом лесу. Ведьмам тоже изворачиваться приходится. Помадки, шоколадки, леденцы, черепа. И в самом деле, не знаю, что лучше. Ведь иной раз и людоед какой-нибудь забредет. Никогда заранее не угадаешь, кто к тебе зайдет. Вот и крутись, как знаешь». «Так вы съесть нас хотите? Заманить конфетами, а потом зажарить себе на ужин?» «Но мне и вправду бы этого хотелось», призналась ведьма, поглядывая на кругленьких упитанных каучат и облизываясь, но потом игриво подмигнула. «Только что после этого со мной сделали бы кауки? Да ведь и Пушкайтис – это мой старый знакомый». Детям немного полегчало, хотя и теперь ужас не совсем отпустил их. Поглядев на растерянных каучат, ведьма принялась зазывать их в дом, но дети сказали, что не хотят утруждать госпожу ведьму. «Ведь вы, каучата, воспитанные детки, вежливые, так что вы окажете честь мне и моим гостям, если согласитесь с нами пообедать, а вам будет потом что рассказать своим детям и внукам». Ведьма так заманивала и одновременно так заталкивала их в дом, что в конце концов каучата, взявшись за лапки и приготовившись тотчас выскочить обратно, вошли в дверь. А за дверью оказалась избушка, как избушка, чистая, светлая. Длинный стол так и ломится от неописуемо вкусной еды. Но вот гости. Прежде всего там была красная шапочка, которая первой церемонно поклонилась гостям, потом охотники, бабушка красной шапочки, рядом с ней Золушка с принцем, за ними Винни-Пух, а еще Алиса, Белоснежка и 7 гномов, Снежная королева с холодным прямо-таки ледяным лицом, Мэри Поппинс и много-много-много других. И все они, вскочив из-за стола, стали сжать каучатам лапки, гладить их по щекам, похлопывать по плечам. «Я думала, что кауков на самом деле не существует», холодно проронила Снежная королева, у которой характер всегда был омерзительный и со временем лучше не сделался. Зато красная шапочка так обрадовалась каучатам. Она изо всех сил старалась подружиться с волчком и Юлой. Тут же стала им рассказывать о том, как страшно было у волка в животе темным-темно, хоть глаз выколи, и о том, что ее бабушка для здоровья выпивает каждый день по 2 бутылки сока из красной смородины и потому дожила до 100 лет. А Золушка, у которой на ногах туфельки были вовсе не хрустальные, пошла плясать. Волчок издали к ней приглядывался, ждал, не начнет ли с нее случайно сыпаться зола, но зола так и не посыпалась. Волчок подсел к Винни-Пуху и Алисе, и они втроем сыграли партию в шахматы на треугольной доске. Потом поговорили о прочитанных книгах и о том, как сделать, чтобы не жульничать, когда сам с собой играешь в шахматы.
Бал к этому времени был в самом разгаре. Гости встали из-за стола и пошли плясать. 7 гномов путались под ногами и всем мешали. И только Белоснежка в уголке все еще притопывала ногами вместе с Мэри Поппинс, которая последней присоединилась к веселью. Волчок с Юлой танцевали то с одними, то с другими, кружились в хороводе, отплясывали польки. И вдруг все исчезло. Растаяло, словно утренний туман. Дети очнулись под дубом. Они сидели, привалившись спинами к его шершавой коре. Каучата вычесали застрявшие в шерстке крошки от пирожных и обнюхали друг друга. Шерстка пахла влажным утренним воздухом, но отдавала и печным дымом. Или им это только чудилось? Спотыкаясь, на еще не твердых ногах Волчок и Юла поплелись к ручью умываться, так ничего друг дружке и не сказав. А что говорить, когда у обоих на языке вертелся один и тот же вопрос: на самом деле все это было или приснилось? Каучатам часто одновременно приходила в голову одна и та же мысль. Вот и теперь они разом припомнили, как вместе пробовали дедушкины гостинцы. И кто бы им объяснил, куда эти гостинцы потом запропастились? Может, ведьмины чары подействовали? Что было, то было, и не над чем тут голову ломать. Сейчас надо заняться более важными делами. Умывшись и приведя себя в порядок, дети полезли проверять, как там гостинцы. В одном рюкзачке оказались крошки да кусочки, в другом – кусочки да крошки. Может, сыпать их все вместе? Тогда получится целая корзинка кусочков и крошек, и даже полная до краев. Дедушка Пушкатис, наверное, останется доволен, получив в подарок сразу 2 пирога, пусть даже и вперемешку. Дети собрались двигаться дальше, зная, что сколько бы тропинкам ни виться, они все равно приведут к Пушкайтису. Так и случилось. Еще каких-то 10 шагов, и вот уже за поворотом виднеется Пушкайтисово жилище. До дедушкиной бузины рукой подать. Дедушка был в хорошем настроении и заговорил первым. «Здравствуйте, внучата! Рад вас видеть! Ждал вас! Даже не вздремнул, потому что хотел сам встретить и убедиться, что хорошо проводите каникулы». «Здравствуй, дедушка!» – поздоровались дети, протянув ему обе корзинки. «Немножко поломались наши твои пироги». «Ничего, ничего, пироги и раскрошившиеся вкусные», – успокоил детей Пушкайтис, улыбаясь. Каучатам сразу полегчало, и они протянули дедушке бутылку сока в берестяной оплетке. «Ох, трудненько будет ведьме прибрать свою лачугу», – пробормотал Пушкайтис. «Что-что?» – переспросили каучата. «Ведьме, говорю, изрядно потрудиться придется, прежде чем она снова сможет колдовать в своей избушке. Но чего ради внучков не сделаешь», – пробормотал себе под нос дедушка. «Надо будет ее какому-нибудь новому колдовству научить». Постепенно разговорами выяснилось, что же такое с ними приключилось по дороге. Оказывается, дедушка, получив с сорочьей почты весточку о том, что к нему собираются внуки, сильно озаботился. Ведь на каникулах детям должно быть весело. «А что я, старый пень, могу им предложить?» – сказал он, пригласив к бузине ту ведьму, с которой лучше всего был знаком и доверял ей. Остаток лета каучата провели с дедушкой без всяких особенных приключений. Но приключений им уже и не хотелось. Надо ведь и отдыхать иногда. Вот и нам пора поспать.